Нет, это четвертый расист. Там вот яблочный, да, абрикосовое варенье намазано. Вытекает. Текает, да, под давлением. Прямо с чили прям. Сейчас Паша срывает шланг, и там просто... Так, испытание. А какой сначала втыкать надо? Сначала Да не важно. минус, по-моему. Наоборот? Есть. Что, выкачиваем? Выкачиваем полностью, давай. Пить будешь? Я знаю точно, куда течет река. Я знаю точно, зачем растут цветы. Куда прячет утро 3000 звезд, не считая голубой луны. Откуда ветер приносит облака, и когда солнце добраться налегке. Но если ты спросишь меня о любви, я не знаю, что сказать тебе. Это за окном рассвет, это города весной, это одинокий свет, зовущий за собой. Это только ты и я где-то на краю земли, отпускаем в небеса воздушные шары. Я видел чудо и был в такой дали, где даже лето приходит в декабре. Но если ты спросишь меня о любви, я не знаю, что сказать тебе. Это за окном рассвет, это города весной, это одинокий свет, зовущий за собой. Это только ты и я где-то на краю земли, отпускаем в небеса воздушные шары. Хватает только насос. Это за окном рассвет, это города весной, это одинокий свет, зовущий за